Наше обличчя це наша візитна картка. Для кожної жінки красива і здорова шкіра має особливе значення. Догляд необхідно практикувати в будь-якому віці, і чим раніше почати, тим довше шкіра буде виглядати молодою, пружньою еластичною. Лікар, дерматовенеролог, косметолог Наталія Бондар. Сьогодні у часі сови. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Наталія, з якими проблемами найчастіше приходять жінки до косметолога? Чаще всього э, жінки і дівчинки до косметолога приходять з такими проблемами, як висипання. Це можуть бути висипання на лице, висипання в зоні декольте, висипання на шиї, висипання на спині. Э, Також дуже багато клієнтів з пігментацією, э, особливо після того, як почали делать очень агрессивные процедуры. Очень много клиентов с возрастными изменениями. Как правило, это отечность под глазами, морщинки под глазами, опущение овала лица. Также очень много клиентов, которые хотят избавиться от купероза. Купероз ⁇ это сеточка на лице, которую видно и красоты она не добавляет. Тоже как правильно доглядать за обличием? Это очень важно, потому что... Самое главное для того, чтобы женщина всегда оставалась молодой и красивой, первое, что должно быть, это домашний уход. Домашний уход должен быть правильный, это должно быть правильное очищение лица, правильное увлажнение и правильная защита. Кроме того, очень важно, начиная с 25 лет, посещать косметолога, если до этого нет никаких проблем. Если кожа проблематичная, с высыпаниями, с акне, то рекомендуется посещать с самого появления. Начиная с 25 лет мы работаем с возрастными изменениями. То, что считается, что женщина начинает стареть после 40, это неправда. Женщина начинает стареть с рождения. Поэтому очень важно этот процесс не упустить. Первые процедуры, которые мы рекомендуем, это, естественно, очищение правильно, то есть чистка лица ультразвуковая для того, чтобы не скапливался роговой слой. Затем мы рекомендуем ухаживать за зоной вокруг глаз. Это специальные процедуры, интенсивный уход, который предотвращает появление мимических морщин, потому что именно зона вокруг глаз – это самая проблематичная зона, которая в первой выдает возраст. Также очень важны процедуры на глубокое увлажнение. Когда уже появляются какие-то возрастные изменения, то мы рекомендуем более процедуры так называемые агрессивные, да? к ним относятся пилинги, к ним относятся процедуры э, с использованием всевозможных технологий, такие как лазеры, микродермобразия. Э, кроме того, очень важно, ну, как я уже сказала, домашний уход, потому что именно в домашнем уходе мы предотвращаем появление всех этих проблем. Домашний догляд, это что вы имеете на увазе? Каждая женщина, каждая девочка, каждая девушка должна в своем арсенале иметь средства для умывания. Это первое, самое важное. Затем э, важно средство для глубокого очищения. К таким средствам относятся скрабы и всевозможные лосьоны с применением кислот, которые будут отшелушивать мертвый слой. Затем очень важно хотя бы раз в неделю делать маски. Маски должны быть на увлажнение, на питание, на глубокое очищение кожи. И Наверное, самое главное ⁇ это защита кожи. В дневное время это дневной крем, который должен содержать СП-фактор для защиты. И в, ночной крем, в ночное время это обязательно увлажнение и питание. Для более возрастных женщин мы же рекомендуем использовать сыворотки. Для того щоб процеси йшли намного швидше, була хороша регенерація. Mm -hmm. А ви говорите про крема і догляд за шкірою, вони всі однакові чи все ж таки вони різні і якось треба свідомо до цього підійти до обрання правильного свого крему? Звісно, всі крема різні. Когда жінка приходить і говорит, що у меня є один крем від всього. и дневной, и ночной, под глаза, это неправильно. Потому что строение кожи у нас совершенно разное в каждой зоне. Поэтому обязательно должен быть отдельно крем для глаз, отдельно дневной крем и отдельно ночной крем. Потому что функции кожи у нас совершенно разные. В дневное время нам нужно ее защищать. То есть основное, у нас кожа постоянно борется с солнцем, с ветром, с пылью. И если нет защиты, соответственно, мы это потом видим на лице. А в ночное время она у нас восстанавливается, потому что клеточки кожи делятся именно ночью. И если в вечернее время мы не нанесем правильный ночной крем, то, соответственно, утром красивыми мы никак не проснемся. Багато жінок вважають, що якщо ми маємо в своєму арсеналі той перечень, який ви перерахували, то не обов'язково ходити до косметолога і до салонів краси, аби доглядати за шкіру, робити очищення. Наскільки це хибна думка, чи все ж таки можна і в домашніх умовах це зробити? По большому счету, це можна зробити в домашніх условиях при условии, що ці средства подобрал именно косметолог і спеціаліст, не жінка просто прийшла в магазин, посмотрела на красиву баночку і купила. когда это правильный подобранный уход, то косметолога достаточно посещать раз в полгода, для того, чтобы сделать более глубокую процедуру, такую, например, как чистку, либо, если начинается морщин, какое-нибудь хорошее глубокое увлажнение и антивозрастной уход. Но если при этом дома нет никакого домашнего ухода, то косметолога нужно посещать хотя бы раз в две недели, для того, чтобы предотвратить возрастные изменения. Очищение шкиры и обличия, как часто нужно его делать у косметолога? Эта процедура рекомендуют по проблеме. Если у нас кожа с акне, высыпания, как правило, это подростковый период и девушки до 25 лет, то рекомендуется чистку делать раз в месяц. Если эта кожа без высыпаний, а просто для того, чтобы глубокое очищение прошло, то достаточно раз в три месяца, даже раз в полгода. В принципе, как правило, результаты показывают, что этого достаточно. Есть понятие процедура выходного дня. Что это за процедура? Значит, процедура выходного дня используется во многих салонах, по-другому она называется еще банкетная процедура. Например, если к вам приходит девушка, ну или ко мне как к косметологу, да, и говорит, вот у меня завтра мероприятие, я хочу выглядеть шикарно, есть специальные процедуры, которые направлены на лифтинг, это, как правило, маски, под которые наносятся глубокие сыворотки, есть оргинатные маски, есть гелевые маски, которые дают очень хорошее восстановление кожи. Но этот эффект длится недолго, максимум три дня, в результате чего все возвращается на как бы, былой уровень. Поэтому очень важно не просто приходить к косметологу, когда какое-то мероприятие. Это нужно делать регулярно, поддерживать, для того, чтобы не предотвратить появление морщин, а не бороться за один день. Как зупинить старение шкиры? К сожалению, таблетки от старости еще никто не придумал, поэтому только от женщины зависит, как она будет выглядеть. Это должен быть и правильный уход, как мы уже говорили, домашний, и обязательно посещение косметолога. Кроме того, очень важно эмоциональный настрой женщины. Женщина должна быть всегда ходить улыбаться, тогда уже будет хорошо. И очень важно, конечно, питание женщины. Потому что если мы будем ходить к косметологу и при этом не, не придерживаться никакой диеты, то результат ни один косметолог вам стопроцентно не даст. У нас проблема, яка турбует женок, это пигментация пигментные плямы. Как сделать так, чтобы их не было, а если они уже есть, то как с ними бороться? Пигментация это очень большая проблема косметологии, дерматологии. Э, э, если вот объяснить что-то такое, пигментные пятна это пятна, которые образуются на лице темного цвета под действием того, что у нас есть в коже клетки меланоциты, которые вырабатывают меланин. И вот под действием определенных факторов, такие как самый большой, как бы страшный для кожи, это солнце клетки начинают интенсивно вырабатывать данный пигмент и образуется пятно. Кроме того, на пигментацию очень сильно влияет гормональный фон. Как правило, пигментные пятна появляются, если женщина беременная, либо какие-то у нее гормональные сбои в организме, либо вот когда принимают противозачаточные таблетки, потому что меняется гормональный фон, и потом мы видим последствия. Кроме того, причиной пигментации могут быть даже те же косметологические процедуры, потому что очень часто сейчас у нас любят делать пилинги. И, как правило, когда женщина идет делать пилинги, перед этим она делает процедуру, не понимая, что это за процедура и что нужно делать после этой процедуры. Очень много неквалифицированных у нас специалистов, об этом все знают. И поэтому, если после пилинга неправильно сделать как бы, процедуры, постпилинга и выхода с данной процедуры, и потом поехать куда-то отдыхать, это стопроцентный пигмент, который убирается очень, очень тяжело. Кроме того, причиной пигмента могут быть те же воспаления кожи, Постакне, так называемый, это когда молоденькие девочки начинают самостоятельно избавляться от высыпаний перед зеркалом, и потом на место каждого воспарительного элемента образуется пигментное пятнышко. Поэтому очень важно все-таки самостоятельно ничего не предпринимать. Если какая-то проблема возникла, обратиться к специалисту для того, чтобы потом не было у нас последствий. Для того чтобы брать пигмент, есть очень много методов. Первый метод самый главный, обратитесь к специалисту. То есть, когда вы придете к доктору, который посмотрит причину данного пигмента и вообще можно ли его убрать, тогда уже можно начинать что-то делать. К процедурам, которые делаются в салонах, ну, в том числе я делаю, это тот же пилинг, да, но он должен быть правильный. Используются кислоты, такие как коевая кислота, азелаиновая кислота, для того, чтобы растворить пигмент. Затем используются такие аппаратные процедуры, как лазарь, фототермолиз. Но эти процедуры имеют очень много противопоказаний, поэтому лучше не допускать появления пигмента, чем потом его убирать. Основной метод профилактики с пигментацией – это является солнцезащитный фактор. Наши девушки очень любят загорать. Поэтому если мы едем куда-то отдыхать, где яркое солнце, должна быть защита. Минимальный фактор защиты должен быть 50. Если, грубо говоря, город, для города достаточно 15 для того, чтобы пигмент не появлялся. Если женщина принимает противозачаточные таблетки, то пребывание на солнце ей вообще противопоказано. Кроме того, очень важно не посещать солярии, потому что на данный момент это очень модная процедура, которая впоследствии ведет именно к образованию пигмента. Как підготувати шкіру до летнего периода и какие тут могут быть актуальные процедуры? Все мы ждем лета, это тепло, солнышко приятно, но на самом деле солнце вызывает очень много проблем. Так как мы уже с вами разговаривали по поводу пигментации, это основная проблема, почему пигмент возникает. В летний период кожа страдает также от недостатка влаги, потому что сухой воздух очень плохо влияет на кожу. Есть такое понятие, как фотостарение, которое запускает процессы именно образование морщины. Когда в коже недостаток увлажнения, это всегда образовываются мелкие морщинки. Поэтому каждая женщина в летний период должна обязательно правильно защищать кожу и правильно увлажнять кожу. Поэтому в домашних условиях должны быть средства в дневном креме SPF, как мы уже говорили, mm. и обязательно должно быть правильное увлажнение. Кроме того, в летний период нужно правильно очищать кожу, потому что особенно жирная кожа, под воздействием солнца становится еще более жирной и еще более забиваются поры. В летний период очень многие салонные процедуры имеют противопоказания. Что нам можно делать? Это всевозможные уходовые процедуры на глубокое увлажнение, на регенерацию. Очень хорошая процедура. Криотерапия в летний период, она и приятная, и дает очень хорошие результаты. Такие процедуры, как применение пирингов, применение инъекций, применение лазерей в летний период, к сожалению, делать нельзя. Я думаю, что ваши порады информация станут нам у нагоди. Нагадываю, что сегодня в части была лекарь, дерматовенеролог, косметолог Наталья Бондар. Дякую вам, хорошего вечера, приходите еще.